Ну, простую сказку, а может и не сказку, а может непростую, хотим вам рассказать. В некотором царстве, в некотором государстве жили две сестрицы, три молодицы. Марфушенька, рукодельница старшенька, Настюшенька, умненька, средненько, Аленушка, красавица, младшенька. Мы спортивные, позитивные, мы всегда на виду. Больше гламура, и макияжа, и маникюра. Больше гламура, лицо супер и супер фигура. Больше гламура. Еще у них было волшебное зеркало. Come da bocca picchita va bene, si tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da lei non cade ai novi. Однажды три сестрицы сидели под окном, пели песню вечерком. Хотелось им каждой принца на белом коне, но почему-то встречались только кони и козлы. И вот стала старшенька Марфушенька, потянулась так, что косточки хрустнули, и говорит: Даже если вам немного забыться, есть надежда выйти замуж за принца. Солнце всем на планете одинаково свет, и принцессы непростой проводница. А средненькая Настюшенька подскочила и вдруг как завопит: Одиночество, сволочь, одиночество, скука. Я не чувствую сердца, я не чувствую руку. А младшенькая Аленушка улыбнулась и тихо молвила: Я хочу теперь такого, как Путин, такого, как Путин, полного сил, такого, как Путин, чтоб не пил, такого, как Путин, чтоб не обижал, такого, как Путин, чтоб не убежал. А где ж принца сыскать, как на дискотеке? Три сестрицы наряжались, красовались, миловались перед зеркальцем своим, конечно, говорили с ним. Подошла к зеркалу Марфушенька старшенька и вопрошает: я на свете всех милее, всех румяней и белее, а ей зеркальце в ответ: Ну что ж ты страшная такая, ты такая страшная, ты не накрашенная, страшная и накрашенная. А Настюшенька посмеялась, к зеркальцу скорее пробралась. Я ведь краше, спору нет, а ей зеркальце в ответ: Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Когда стала ты меня собой, ай-яй-яй-яй-яй, давай-давай, больше ты ко мне не приставай. Аленушка только в зеркальце взглянула, и оно ей в ответ улыбнулось. Да чего ж ты красивая вообще? Ноги лица иду везде. Да чего ж ты красивая вся? Да чего ж ты мне нравишься?
светлицу входит царь. Стороны той государь. Три сестрицы скромно встали и поклон царю отдали. Государь был холостой, хоть уже не молодой. На девицу он взор метнул и лукаво подмигнул. Я мужчина по всем форматы, обаятельный и богатый. У меня в гараже X5. А девицы застеснялись, но совсем не растерялись. Стали молвить по порядку. Вот Марфуша подошла и царю произнесла: Пупсик, мой сладкий пупсик, давай за ручку погулять с тобой. Ой, пупсик, мой сладкий пупсик, я так рассветно уйду с тобой. Царь от слов тех обалдел, прямо скажем, офигел. Тут Настюша подскочила, первую отсторонила, государю говорит: Плейбой рядом со мной, мой милый бэби, плейбой милый родной, один каждый. Алёнушка про скромность забыла, сестер с их взглядом испепелила, воздуха в грудь набрала и на царя стремглав пошла. Слушай, какой мужчина, я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и дочка. Государь разволновался, еле-еле он сдержался. Тут и зеркало подспело, на ушко царю пропела, что Аленка экстра-класс. Боже, какая тёлка, плачки белого шелка. Хочу провести с тобой ночку, и точка. В эйфории царь поплыл и на радостях решил всех дарами одарить, никого не позабыть. Марфуша скромно подошла и попросила у царя: а средняя так прямо и сказала, никого не постеснялась: Девочка, девочка, девочка хочет секса. А младшая Аленушка даров не просила, а скромно желание свое огласила. Растерялся царь совсем, угодить хотел он всем. Все царицы хороши, и сказал он от души: знаете, зеркальце так возмутилось, грозно над царем оно склонилось и сказала страшно так. Ты на что царская морда намекаешь? Царь затылок почесал, долго думал, вспоминал, наконец определился и сказал он 3 девицам: Коллекция замка, и лысая кошка на руках, бриллианты на тамках, носки шиншиллы на ногах, все лучшие леди
Хотят, чтобы их увидел я, всегда будет. Ну а пока у меня нет денег совсем, да денег нет, нету совсем, да-да-да. Как услышали эти речи сестрицы, Марфуша так возмутилась, на царя не боясь замахнулась и сказала царю не боясь: а Настюша подскочила, чуть царя с ног не сбила, ручками так замахала, в глаза царю все сказала. Государь совсем растерялся, на Алену поднять взгляд боялся, ведь такой скандал разразится, а семье мечте вдруг разбиться. Но Алена сверкнула глазами, повела красиво плечами, на царя с любовью взглянула и немного грустно вздохнула. Свои руки к царю протянула и объятия свои распахнула. Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Царь решил не сомневаться и с Аленой обвенчаться. И сестричек пригласил, зеркало не позабыл. Свадьба удалась на славу, всем гостям пришлась по нраву. Вы, ребята, наливайте, молодых-то прославляйте. Давай наливай. И аплодисменты нашим настоящим артистам, которые сегодня здесь воплотили эту сказку. А сейчас давайте на фотосессии к молодым, позади наших молодых. У кого есть фото, фотографируйте. У меня есть фото. А царь-то не настоящий.